Хайвант на рыб мы с Егором, с Ваньком, с Максом. Вот тут на рыбалке, вот тут наши удочки. Это 3 спиннинга. Вот мой, вот Макса, вот Егора. Так, Егора поплавочная вон стоит, Макса. Мы с Ваньком сложили, вот Ванька спиннинг. Вот моя поплавочная. Тут кукурузина, это набор, прикормка есть, которую мы не используем. Чай, ветки Егор рубит. Покажи ножик. Он очень острый. Тут вот Егор, вот Ванька поплавочная, это что? Это вообще не знаю, что. Так, вот у меня набор. Там тоже Ванька, вот этот желтый. Так, чай-то чай. Кстати, Егора спрей есть, вот он. Он такой вот. Клубничный. Вот Егора велик, Ванька велик, мой велик, Макс. У меня тут фонарик, вода, еще наборы. Так, вот тут место у нас. Ванек, на что ловишь-то, подожди? Вот такая. Понтон 2101. 2,5. Ориджинал. Ботиночки у Ванька у меня такие же. Блин, штанину испачкал. Вот мой спиннинг, Егора. Тут, прикиньте, тут уже шпуля полностью замотана, а это 10 метров где-то. Тест, я помню, от 20 до 40. Такой джиговый. У Егора. Да. Тут у нас картошка, костер затух вообще. Вот картошка с кукурузинками. Да ты зачем на мой ножик наступаешь, говнюк? Сейчас, наверное, чаечек я налью. Так, налью себе чаек. Вот он. Клюквенный. Ванек, что ты делаешь? А, Ванек руки моет. Егор рубит. Короче, тут вообще задница. Вообще, ехали, вообще тут так темно было. Да, у Макса корзинка полная дровами была наполнена. Ну так, почти. Ну где-то, не знаю, сколько времени, пацаны? Посмотрите. Егор, посмотри, сколько времени. Сейчас, Макс, я на твоем телефоне. 9:48. 2 часа? Да, 2 часа. 2 часа, ничего не поймали. Ну, мы на спиннинг. У нас тут на озерах просто вообще никогда не сложишь на спиннинг. Так, там дяденька вон. Вон он. Когда зимняя рыбалка начнется, наверное, Да. никогда уже. 2 декабря вот сюда вот ездил на рыбалку, тут, ну, типа, воды не было открытой вообще. Вот стоит Егоров камыша. Если увидите. Вон он, там, пильпелька. Егор, удочка. У нас тут дровины. Пацаны, вот дровишки вам. Математика. Макс, какую ты резину на Новый год хочешь попросить у кого? Какая разница? Какую резину? Кёнду. Кёнду. И еще что? И баллончик с краской. Зачем? Вы покрасить. Да? А какую краску? Без разницы. Черную, красную. Что ты делаешь? Пильпелька, что ты делаешь? Ты девушку убиваешь. Это я. Дай мне. Да дай на YouTube заснять. Егор, Все, мы это видео. Нашел себе девушку. Да зачем вы кидаете его, пацаны? Я удочку нашел. Чекайте, какую мы высоту сломали. Пари-хари.
двояк был. Нет. Не, стой, не ломай, не ломай. Не ломай пока. Егор, Вот эти штуки. Не, вот сломай вот сюда вот. Вот эту вот. Что у нас дальше? Он яйца себя обстругает. Ждем, что ли? желтый висит. А, у Егора сейчас набор тут еще тут. Сейчас у Егора покажу, что. Это Егор. Он такой вот воблер. Цветной очень. Погнали. Все за елочками погнали. За елками сейчас пойдем? Ладно, так мини-обзор что ли был. Всем удачи и всем пока. Так, ну тут Макса вещи. Грузила, нифига себе. У нас еще есть экстракт. А, покажи экстракт, да. Клубничный, да? Где? Вот. О, красный. Вот такой мини-обзорчик был. Ё-моё. Ладно, всем удачи и всем пока. Это был официальный канал. Да, канал Филипп. Мы на Нишке просто были. Я не знал, я не думал, что мы сюда поедем. Я просто им предложил они. А, я знаю этого дяденьку на противоположном береге. Это на Альфе такой красный, он у него стоит. Я помню, когда он передо мной, когда я на лодке плавал, передо мной окуня большого поймал. Ладно, всем удачи и всем пока.